я, мне твоя прощальная краса. Люблю я пышные природы увидания, багрец и золото одетые леса. В их сене ветра, шум и свежее дыхание, и мглой волнистую покрыты небеса. Ветки солнца лучи, и первые морозы, и отдаленные седой мы грозы. И с каждой осенью я расцветаю вновь. Здоровьем ему полезен русский холод, к привычкам бытия, но в чувству любовь. Легко и радостно играет в сердце кровь. Желания кипят, я снова счастлив, молод, я снова жизни полон. Таков мой организм. Извольте мне простить ненужный прозаизм. Ведут ко мне коня в раздолье открытом, махая гривой он всадника несет, и под его блистающим копытом звенит промерзший дол и трескается лед. Но гаснет краткий день, и в коньяке забыт, горит опять огонь, то яркий свет мне, как летний, а я тут мечтаю и думы долгие на душе своей питаю. Трудно продолжать после того, как прозвучали стихи Александра Сергеевича.